и ты Виноваты Виноват исправлюсь. Простите, пожалуйста, я был неправ. Угу. Простите, грешную душ. сразу так меня перепугал. Сейчас. Да вы не бойтесь, все хорошо. Хорошо, не бойся. Так залетел ко мне в комнату. Пейте, пейте. Да. Это уксус. Лекарство. Это уксус? А слушай, вот ты все смеешься. Давай мы с тобой порассуждаем. Смотри, я уже как бы преклонного возраста, пенсионер. Кстати, и мух в голове нет. А вы и... откуда Карпатская область, районный центр Припленкевича. Как еще раз? Районный центр Припленкевича, Карпатская область. Стойте, повторите, на, м... на моменте я понял, Карпатская область. Да. А дальше? Районный центр Припленкевича. Как еще раз? Попробуй сам повторить. Я стесняюсь. А что здесь стесняться? Это ты проезжаешь на через в через Межелитки, в цирус попадаешь в районный центр Тупинкевич. Как? А ну, повторите, а пожалуйста. Ну, у ну, вас это тяжело. Ты русский, да? Что? То у тебя челюсть не так правильно срослась. Поэтому можно определить. Вот, например, поляница. Вот скажи, поляница. Не буду. Вот видишь, я же говорю, вот чем отличается? Тут говорит, славяне одна А видишь, вот уже явный, явный свидетель. Ладно, хорошо, скажите, пельмени вылавливательница. Пельень, пельмени улавливательница. Ну, видите, тоже но, челюсть неправильно строились, наверное, на пили в детстве это, ногами, кирпичами, нет, а? Ну зачем ты матерись? Простите, пожалуйста. Опять же, у меня синдром Торрента, знаете такое? Чего? Доминика. Я говорю, доминика это это у меня синдром. Боже мой, это куда? Это на юг. На юг, это да, хорошо. Главное, чтобы не в словосочетании ЗОВ. Не понял, как еще раз? Но ты как русский идентифицируешься согласно постановлению Госдумы Российской Федерации? В смысле, не понял. Еще раз, что кого Ты интересует? что, не слышал постановление? Я не увлекаюсь, я не увлекаюсь данной темой. Кто? Но все, что, что делает правительство, молодцы, ребята. Но я же о том же, они постановили. Вот у вас же... Давайте будет... не будем об этом, давайте другую тему. Как... Пельмени вылавливательница, еще раз. Это... пельмени улавливаются. Неправильно, ну, Чели сразу и же видно, неправильно и сразу Итак, будем говорить так. И, и я ж вот это постановление Госдумы Российской Федерации... Ладно, Петрогр... хорошо. Да это подожди, интересно. хорошо. Это потом будет хорошо, когда в ОПА попадешь. Чего? О, видишь, а ты не слушаешь, я тебе объясняю. Ты должен идентифицироваться, а Путин сказал, что только а нет, русские... Стой, подожди, да это не интересно. Да, что, что только русские пойдут в рай, все остальные ЕВА. Это раз будет, сказал, и будет лично на воротах рая проверять идентификацию русских. Для этого каждый русский должен идентифицироваться. На одной ягодице буква Z, на другой букву В. Зо, О можно не печатать, есть природа. Чего? Да я прослушал, я говорю, можешь сначала, пожалуйста? Нет, не могу, мне некогда. В смысле? А а учи, запишешь меня потом. Все, блядь, уже. Микола а, меня зовут, а тебя еще и женщина легкого поведения. А я с людьми, которые неправильной ориентации, забрасывают на меня, я не общаюсь. Давай, идиот. ну Лу-ла, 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 ку-ку, чу-гу, ху-ла, чу-ля, Це є грати дай Бог, нападе. Дай Бог, нападе. Ой, ха-хен-то-чо. Зараз попкушуй. покушай. Хи. Покушай. Він не розуміє, бачите, він точно з номер 6. кузбас. Кузбас. Шесть, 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 шесть. Він ще й шепелявий, бачите, що то в нього з, з черістю не так. Шановні, шановні, це треба переключати, бо це тупе, воно стільки так. Е, да, вони сьогодні загострення. Може бути Оля, ви праві, праві це загострення може бути, це особливо ставити в град. град їх, все, бо діло тому, їх сліток не треба випускати. Давай. Здравствуйте. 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 Вы откуда? Вы откуда? Из Крыма. Из Крыма. Из Крыма. Да. А, я нет, я Ивано-Франковская область, районный центр. Петренкевич. Пренкервич. Что? Ну, я с Иваном Пранковским. Ивано-Франковского Пранков... Карп... область. Вот хотел вас как жителя Крыма спросить. Объясните мне. Объясните мне. Ситуация между Украиной и Россией что так долго задержалось? Можете мне дать объяснение? А, а это патриот, наверное. А не. Добрий вечер, добрий вечер. Ви с звідки будете? Я из Германии. З Германии. А я из Украины, ивано франківської області. Как у вас дела? А где вот вы сейчас практически там по всей территории Украины, червона, где поветренная тревога? Поймите, извините, я чуть-чуть я разумею мову, но не особо. Может, на русский перейдем? Хорошо, будет на русский. Я думал, что вы такой-то. А вы сам русский или украинец? Я русский. Давно в Германии. Если вас, если вас это не, не напрягает. Давно в Германии. Ну, очень давно. Но ну, вы, ну, вы сказали, не напрягает. Видите, как-то не напрягает. Я вот, если бы этот вопрос не спросили, не напрягает ли меня вот это, значит, я так думаю, что вы знаете, что происходит между Украиной и Россией, кто виноват, кто не виноват. Не, ну слушайте, то, что происходит, я, конечно, знаю. Я получил налоги, я, я вижу, что происходит в Германии. Я вот даже сегодня я вышел на детскую площадку с младшим сыном. У меня четверо детей. И я общался с вашими беженцами, которые здесь находятся, как бы. Плюс э, подруга моей жены она с Украины. Я пытался ее устроить к себе на работу. Других ребят с Украины я пытался устроить себе на работу. И я знаю, что происходит несмотря на то, что я русский, да, нет, это, тоже... понимаете, то я вам скажу такое, ну, не вы, не я, ну, ничего не... мы не решаем, нет, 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 нет тут мы не правы, не вы, не я не могли знать, где род нету вины, где родились и как судьба пойдет, может вы родились в России, да нет, а я родился, кстати, я родился на Украине, я родился в детской области. Только если я, нет, только подождите, я одну маленькую риму, все нормально, я родился не на, а вы в Украине, это будет более-менее правильнее. Ну, можно вас, вас попросить, ну, вот я, я, я услышал вас, я знаю, что... Нет, я знаю, вот. подождите, подождите. Я, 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 род... я, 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 я понял, о чем вы, но смотрите, для меня, вот, для многих украинцев, да режет ухо. Я знаю, я согласен с вами, что многим режет ухо то, что вот на Украине, да, я привык так. Ну, можете нет, дать нет, мне нет, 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 вот смотрите, я вам <къем> кое-что <къем> такое расскажу, а вы попробуйте понять я. Вот смотрите, вы и на. Не будем там, вы и на, ну так и так, вы привыкли. Смотрите. Вот, например, я вам скажу, Путин в 2002 году, 2000, ну послушайте внимательно. Ну давайте. давайте. В 2002 году употреблял вы 87,5% от всего лексикона. 87,5% он применял, что едет, к примеру, в Украину. Поняли, да? А теперь самое главное, до войны. До войны я вам возьму. У 2014 до войны 8,2. Можно я вам вопрос тут же дам? Почему он? Почему он? У 2002 применял 87%. А до войны в 2014 году он применял 8%. Почему? Да послушайте, я, я вам скажу другое, что меня больше беспокоит то, что. понял, я понял. Вы даже задуматься не хотите, почему вы и на. Я вам сейчас вопрос задам, а вы попробуем. Ну давайте, давайте, давайте я вам задам другой вопрос, который меня беспокоит. Да нет, блин, как раз подождите. Вот сказать... это подождите, я, я вам скажу. С этой буквы вы на, как раз и война начинает. Ну хорошо, вы Украине, я родился в. О, украине Хорошо, окей, хорошо. Почему граждане Украины, которые находятся здесь в Германии, не хотят работать? Объясните мне. Что-то объясните мне, почему? Везде, везде всякий народ есть. Без вопросов. Да нет, да нет. Я, я вам скажу так, что, блин. Я не знаю, какой процент, я не хочу смотреть. А, вот смотрите, минуточку, вот смотрите. Вы сказали, ну вы, вы сказали, что граждане Украины работать не хотят. Правильно? Да. да так вот и смотрите, нет. как вы да. думаете, вот если вы вам, я не буду спрашивать, сколько лет, вот вы прожили до этого 42. 40, 42. Вот вы прожили 42 года. Вы работали или нет? Конечно, я все своим... А если работать. бы вы не работали, что бы было? Я не знаю, наверное, бы на улице жил бы. О! По -по Подождите, как вы думаете, они же понимают, что если они работать не будут, они будут жить на улице? Нет, они сидят на пособиях, уважаемые. А, я, на... а кстати, и видите, мы не познакомились, меня Юра. Но, Микола, я вам скажу такое дело. Микола. Они не хотят работать, потому что. Я вам объясню, почему. Вот смотрите, я же с вами вежливо, абсолютно, а, мы, мы общаемся. А, не хотят работать. Не хотят. Понимаете? Потому что они получают гельт, да, если есть еще ребенок, ребенок получают киндергельдс, киндерчуш, а, джек центр оплачивает им квартиру. Им нахрен не нужно либо ей работать. Понимаете? Понимаешь, вот смотри. А, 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 нет, извините, Микола, дослушайте, пожалуйста. И вот смотрите, я каждый месяц, я лох. Я лох. В их понимании. В понимании Тараса, Олены и всех остальных. Извините меня, пидораса, потому что я по-другому не могу сказать. Потому что я плачу 1200 евро что я налог 1400 каждый месяц блять не да? материться Иди... еще один мат я переключусь я, я с тобой не материться у тебя топит извините то... я а, сказал, извините Ну извините. вы же не платите не содержите ваших э, земель здесь а я содержу понимаете у меня четверо детей у меня четверо детей Почему я должен платить я? 1200-1400 евро. Я, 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 понял, я понял А ваши не хотят работать и, и ваш тикток полон и, что я, я, э, я, я принцесса я приехала в Германию мне все должны Ну, не либо надо, я принц. Не, это же я понял. Я тебя сейчас не буду тебе отвечать. Я тебе один вопрос хочу. У тебя ну ответи. Нет. Сейчас я, я хочу... отвечу. Как ты мне ответишь? Слушай. Я вот слышал в Российской Федерации, они говорят, что Германия, это враг Российской Федерации, готовы, готовы начать войну с Германией. Вопрос тебе задаю. Если начнется Германия, Российская Федерация захватит Украину и нападет на Германию. Вопрос тебе задаю, за кого ты возьмешь оружие? за Германию или за Российскую Федерацию? Никогда. Я спрашиваю. Не нападет. Я, но... я тоже так думал, что Российская Федерация не нападет на Украину, но все-таки напал. Микола, я, я никогда я, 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 я тебя не спрашиваю когда никогда, но прямые угрозы на телевидении Российской Федерации существуют. что бросят на Германию, э, Францию, Великобританию ядерное оружие и утоп О, и стоп, и... вы задали вопрос я, за кого возьмешь да, оружие? За кого возьмешь Микола. оружие? Давай. Вы задали вопрос, либо об аналогу у нас, либо диалог. Нет. Я слушаю. Так, блин, вы задали я вопрос. Спросил, а есть ли Россий... Я сейчас спросил. Я сейчас спросил, если Российская Федерация И... нападет на Германию. Я за услыш... кого возьмешь? У тебя ответ! Никогда я не нападет! Я услышал. Да я услышал. Но. Услышал отвечать. Мик... Дед Микола, сними свои очки розовые. И один нормальные очки и посмотри. 80% бундесфера, если ты знаешь, что такое бундесфер, да? В Германии. Это русские немцы. Если тебе о чем-то это говорит. Я тебя спросил, да. не сколько процентов. А я был... возьму автомат и я пойду против вас. Ты меня услышал? Ну, ну я же тебе российская федерация. Подожди я еще раз. Вот теперь я тебя понял, видишь? Как ты разметел? Значит, ты, э, Значит, я? Что? ты будешь воевать против Российской Федерации или Нет. Значит, Нет. ты будешь воевать. Как я, как я пойду против Родины своей. Ты что? Значит, ты Нет. живя в Германии, живя в Германии. Будешь да. воевать против Германии. Я правильно понимаю? Конечно! Говорю? Молодец! Конечно. Ты у меня в прямом эфире я завтра выставлю. Может, жители Германии были Давай.